Здравствуйте, дорогие друзья! В эфире программа «Клиника семейная». Я ее ведущий Константин Симкин. Сегодня у нас в гостях представитель редкой врачебной специализации, врач-сомнолог Глеб Михайлович Лутохин. Добрый вечер. Да, здравствуйте. Глеб Михайлович, вопрос. Сомнология. Настолько редко встречающийся термин, я думаю, настолько же редко встречающийся, как и редко встречаются представители этой специализации, как у нас в городе, так и, в общем, наверное, в регионах-то еще хуже, наверное, ситуация с этим обстоит. Вообще сомнология – это термин, обобщающий все, что происходит с человеком во сне. Да, люди зачастую говорят, что я плохо сплю, не высыпаюсь, но на самом деле к нам обращаются люди, которые храпят, пациенты, которые отмечают повышение артериального давления ночью, да, пациенты, у которых наблюдаются парадоксальные движения во сне, и тяжелые неврологические больные с эпилепсией сна. То есть спектр сомнологии, он невероятно широк, и это, по сути, все, что происходит у нас во сне. В западных странах в среднем одна сомнологическая койка рассчитана на 10 тысяч человек. У нас в Москве, я очень сильно приукрашу, если скажу, что их 100. На самом деле где-то в районе 50. То есть охват пациентов и эта ниша, она абсолютно не занята. Поэтому и конкуренции среди сомнологов в Москве, по сути, нету. То есть, это связано с их недостатком сомнологов? Да, банально с недостатком. Не то, что это не востребовано населением? Нет. Вот ко мне постоянно несколько пациентов в день приходят с жалобами на то, что они плохо спят. А мои неврологические пациенты, когда я их мельком спрашиваю, а как вы спите? А высыпаетесь ли вы? Они говорят, нет, я не высыпаюсь. А уж про храп все считают, что это вообще норма почему-то. То есть, на определенном возрасте человек начал... Да, на определенном возрасте пациент начал храпеть, потом что-то как-то начал замирать во время храпа, а потом каким-то чудом у него произошел инсульт. Замер. Да, иногда даже совсем до конца. И когда им говоришь, что это патология, что это грубая патология, что это можно исследовать, можно вылечить и можно вообще полностью изменить качество жизни больного, люди удивляются, все говорят, да неужели, вроде же только операция такая большая, кровавая. Им говоришь, да ничего подобного. Все эти пациенты уже давным-давно вентилируются, неинвазивная вентиляция легких, СИПАП-терапия. Неинвазивная вентиляция легких, то есть без вмешательства непосредственно в без легкие. интубации, без трубок. Это просто масочка накладывается на лицо, через которую поддается воздух при разном давлении. И, собственно говоря, дыхательные пути пациента расправляются, и он начинает нормально дышать, у него нет остановок дыхания. А в этом случае ваша задача, как раз, насколько я понимаю, определить это давление, с которым должен подаваться воздух или что? Да, моя задача вообще выявить дыхательное расстройство, есть они или нет. Потому что есть пациенты с так называемым первичным храпом. Большой язычок, большие миндалины, кривая носовая перегородка. То есть пациенты, у которых нет остановок дыхания и нет снижения кислорода. То есть мне, как врачу, не страшно, что если пациент просто храпит. На его жизненный прогноз это никак не скажется. Да. Мне страшно, если у него падает кислород до 80%, да? Грубо говоря, 89% кислорода в крови – это повод для неинвазивной вентиляции легких в реанимации. Угу. У меня на прошлой неделе был пациент, у которого на протяжении 15 лет кислород был 81% ночью. И он прекрасно без реанимации обходится. Да, он вялый, сонливый, разбитый совершенно, засыпает за рулем, на совещаниях, он довольно большой начальник. И когда он ко мне пришел в конце недели уже, когда я ему подобрал вентиляцию, он пришел в такой эйфории, словами, доктор, я первый раз за 15 лет выспался. Что вы со мной сделали? То есть это аппарат, некий аппарат, который производит кислород, я так понимаю? Он не кислород производит, он просто нагнетает давление. Да, он нагнетает давление и расправляет. То есть обычный комнатный воздух, который, так сказать, присутствует у нас. Да, в некоторые аппараты можно еще и кислород подключить, но это уже для более тяжелых больных, с обструктивной болезнью легких, у пульмонологических больных. Но это все тоже можно делать. Хорошо, то есть проблематика сна, она там, как мы сейчас поняли из вашего рассказа, она разнообразна, и проблемы, которые с людьми во сне происходят, они тут тоже разнообразны, и в любом случае многие, не обращая на это внимания, не идут к врачу, и тогда какие у них перспективы в этом случае?
Ну, зачастую перспективы у них плачевные, если мы говорим опять же об жизнеугрожающих расстройствах, как обструктивное апноэ сна, да, то это с 2015 года, согласно Американской академии сердечно-сосудистых заболеваний и инсульта, это независимый фактор риска развития инсульта, инфаркта. Ну, непосредственно моя кандидатская работа этому посвящена. То есть это напрямую сказывается на их продолжительности и качестве жизни. Да, эпилепсия сна, да, тяжелейшее заболевание, да, то есть пациенты страдают припадками во сне. Именно во сне. Да, во То есть, сне. когда это не в ежедневном происходит, У них бодром. У них и могут быть как в течение дня, да, так и в ночные периоды. Да, там пациенты, страдающие одним из самых, наверное, неприятных расстройств с точки зрения качества жизни, синдром беспокойных ног. Это пациенты, которые не могут заснуть, у них перед засыпанием появляется зудящее, навязчивое ощущение в ногах, жжение, желание ими подвигать, покрутить. Они засыпают по 40 минут, по часу, они встают, ходят. Это очень-очень неприятное состояние, оно корректируется медикаментозно, но опять же диагноз надо поставить, надо к врачу прийти с этим. Вот. Ну и опять же нужно знать эту патологию, прежде чем ее лечить. То есть получается, что огромное количество людей, обладая вот этими всеми признаками, самая главная их проблема лежит в плоскости того, что они не знают о существовании специалистов, который называется сомнолог. Да. Окей, а все методы, они, так сказать, неинвазивные? Ну, то есть медикаментозные, либо там, я не знаю, физиотерапевтические, назовем это так. Да, в основном, да, методы, они в основном неинвазивны, ну да, по большей части. Ну, кроме там оперативного лечения эпилепсии, ну, это как бы совершенно, ну, это казуистика, это очень редко. А в основном, да, неинвазивны. Хорошо, а какие методы диагностики? То есть все равно же для того, чтобы выбрать тот или иной метод лечения к данному конкретному пациенту, он должен быть вами обследован определенным образом. Какие-то существуют, не знаю, аппараты специальные, либо я слышал, есть там комнаты, в которых пациент проводит ночь, там спит, и под наблюдением в том числе видеокамер там, и так далее, чтобы мог потом доктор составить полноценную картину его поведения в ночное время. Начиная с 80-х годов, когда сомнология уже сформировалась как отдельная специальность, существует лаборатория сна. То есть это структурное подразделение, состоящее из палаты, где находится оборудование, да, для комплексного исследования сна. Вообще исследование сна называется полисомнография. Это, по сути, комплекс исследовательских мер. Это исследуется биоэлектрическая активность мозга при помощи электроэнцефалограммы, сердечная деятельность при помощи электрокардиограммы, давление, пульс, движение, то есть и видеомониторинг, звук пишется. То есть, по сути, пациент, все функции пациента, которые могут быть исследованы, они исследуются в ночное время. Это, ну, скажем так, и довольно дорогостоящее с точки зрения организации подразделения, и далеко не всегда нужно. Да, есть тяжелые пациенты, которые требуют такого исследования, но сомнология пошла по пути выхода из лаборатории, и в последние лет 15 уже появились аппараты, которые регистрируют отдельные функции. К примеру, скажем так, 80% всей сомнологии – это патология дыхания во сне, храпа и апноэ. Но зачем же нам закладывать пациента в лабораторию, если эти функции можно исследовать в том числе и дома у пациента? То есть есть небольшие портативные устройства, которые исследуют движение грудной клетки, поток носового дыхания и, собственно говоря, концентрацию кислорода в крови и пульс. Некая маска или что? Нет, это маленькие назальные канюли. Вот как, собственно говоря, у нас в клинике на Каширке закуплено такое оборудование. Я объясняю пациентам, как провести это исследование. И самый главный плюс, то, что они спят дома. Потому что я работал в лаборатории сна, все равно, когда пациент спит в незнакомых условиях, это все равно не то качество. Вот за год работы у меня только из 70 обследованных больных, только один пациент плохо провел это исследование дома. В принципе, все остальные его делают То есть оно элементарное, скажем. Оно абсолютно элементарное. Вот. Есть более сложная система. Вообще современная полисомнография, она модульная. То есть есть некий базовый модуль большой, к которому вы подключаете все необходимые каналы. Да, нужно вам исследовать, к примеру, электроэнцефалограмму ночью. Вы подключили электроэнцефалограмму, датчики движения, да, плюс поставили камеру.
нужно исследовать комплексно, подключили все, что угодно. То есть модульность — это главный как бы тренд сейчас Ну и сомнологии. преимущество, И безусловно. преимущество, да, это очень удобно, Потому что упрощает существенным образом процесс исследования. безусловно. Хорошо, и вот пациент обратился, и вы там, путем исследования смогли там, сформулировать диагноз. И что наступает после этого? Какая, так сказать, А, дальнейшие действия, как вы скажете? После этого я ему рассказываю, собственно говоря, чем чреват его диагноз, да, там, к примеру, чем чревато дыхательное расстройство. И я ему говорю, что мы можем сделать, да, то есть, к примеру, многие пациенты, они категорически против масок, ну вот прям вот наотрез отказываются, да я в маске ночью. Я говорю, вас никто с маской ночью не видит, Да вы нет, спите в темноте. Мне кажется, даже сложно себе представить, в принципе, сон с маской. Мне кажется, дискомфорт какой-то определенный. Нет? На самом деле это только так кажется, Мгм. потому что вот все пациенты, вот кто мне так говорят, я говорю, вы попробуйте. Мы вам подберем давление, а вы потом решите, можете вы спать, не можете вы спать. Есть, к сожалению, довольно маленькая когорта больных, которая не может спать с маской, потому что у них в ответ на воздушный поток, а там в среднем где-то 4-7 литров в минуту, знаете, когда одеваете маску, такое ощущение, как будто вы зашли в арку. Да, и Мгм. вам прям поток воздуха, и Встречный вы ветер, да. да, не можете вдохнуть. Да, вот поначалу такое ощущение. Есть люди, к сожалению, у которых развивается бронхоспазм на вот эту вот, на этот встречный Ну, поток. индивидуальная особенность, я Да, так да, понимаю. индивидуальная особенность. А потом, собственно говоря, вот процентов 95, кто вот вентилировался, да, они потом приходят и говорят, что мы можем, все хорошо, скажите мои дальнейшие действия. А это вообще как пожизненная история с этой маской, или это какой-то, так сказать, период времени? Хороший вопрос. А вообще, конечно, нет, потому что основной фактор риска дыхательных расстройств — это первый возраст, ожирение, мужской пол, метаболические расстройства, нервно-мышечные расстройства. Но в основном это ожирение и возраст. Я, конечно, с пациентов стращаю всегда. Я говорю, вам надо похудеть, потому что вес — это не только апноэ, это еще давление, это диабет и так далее, и тому подобное. Но вот за 5 лет сомнологической практики у меня было всего 2 больных, которые реально взялись за ум, похудели, занялись спортом. Они ко мне пришли через год и через полтора, я провел повторное исследование, я говорю, вам, по сути, не надо вентилироваться, у вас все хорошо. На что они мне ответили, знаете, доктор, я так привык к этой масочке, там увлажнитель, воздух теплый, влажный, у меня ничего не сохнет, мне так в ней хорошо, можно я буду в ней спать? Я говорю, ради бога. Так, на этой позитивной фразе я вынужден вас остановить. У нас рекламная пауза. Надеюсь, реклама пройдет быстро, и мы вернемся в студию. Здравствуйте, дорогие друзья. Напоминаю, в эфире программа «Клиника семейная». Я ее ведущий Константин Симкин. И сегодня у нас в гостях Глеб Михайлович Лутохин, врач-сомнолог. Мы говорим о проблемах сна, о нарушениях сна и о возможных последствиях этих нарушений. Вот мы начали с вами в предыдущей части передачи говорить о методах лечения заболеваний, с которыми связано нарушение сна. Вы назвали, так сказать, как основной там фактор, это вот дыхательная история, которая связана с этим, с маской и так далее и тому подобное. А вопрос, какие-то медикаментозные средства вполне возможно присутствуют, или это в любом случае как бы работа с некими аппаратами? Ну, и, во-первых, есть не только аппараты. Для пациентов, у тех, кто не переносит вентиляцию, для них есть специальные электромеханические капы, которые делаются под заказ индивидуально у ортодонтов, которые помогают выдвигать вперед нижнюю челюсть, предотвращая западение языка в ночное время. В последнее время, лет 5 уже как, довольно активно получил метод так называемое грудное бандажирование. Это такие приборы, которые крепятся между лопаток,
специальным поясом крепятся на груди, и они учат пациента спать на боку. То есть как только пациент переворачивается на спину, а в основном остановки дыхания случаются на спине, он начинает вибрировать, и пациент переворачивается на бок. То есть тоже довольно... Рефлекторно. Да, довольно интересная методика. Конечно, у тяжелых пациентов это не работает, но для тех, кто не хочет спать с маской и с легкими дыхательными расстройствами, в принципе, подходит, и вещь довольно интересная. Ну, то есть, если я правильно вас сейчас понял, то есть сон на спине как одно из противопоказаний. Это фактор риска, да. То есть отдельный диагноз, так называемое позиционное апноэ, да, когда у пациента возникают остановки дыхания в положении на спине. Потому что в интернете можно увидеть кучу информации по поводу того, что сон на спине является наиболее правильным с точки зрения позвоночника там, и так далее и тому подобное. Но у нас же как, люди начитаются, а потом начинают это на практике применять. И здесь бах, и ваших пациентов стало больше в этот момент. Ну да. Ну, на самом деле ко мне вот все приходят, спрашивают, какая должна быть подушка, как правильно спать. Как вот говорил, Без подушки. Да, как говорил мой учитель, подушка должна быть удобная. И спать нужно так, как вам удобно. Все остальное это фикция. Ну, то есть, это индивидуально, опять же. Абсолютно. Понятно. И мы как раз прервались. То есть, вот эти методы, которые вы озвучили, бандаж, капа, маска, то есть, это три основных, так сказать, метода решения данной проблематики. Да, и оперативное лечение, это оперируют наши лоры. Оперативное, здесь как раз понятно. То есть медикаментозных способов не существует. Там какие-то препараты, которые расслабляют мышцы там, и так далее. Вот расслаблять ничего не надо, наоборот. Чем мышцы больше расслаблены, тем больше дыхательных Мы расстройств. как раз специально об этом говорим, поскольку у нас передача несет функцию некого ликбеза в себе тоже. И, соответственно, многие же представляют, у нас же многие люди лечатся, так сказать, со слов своих знакомых, родственников, товарищей и так далее. И зачастую рекомендации друзей по несчастью, они могут, так сказать, негативным образом отражаться. Поэтому я вот задаю эти вопросы как раз для того, чтобы можно было точно понять, что такие проблемы медикаментозным образом там, не лечатся. Не лечится. И расслаблять ничего не надо, Нет. потому что иначе можно расслабиться полностью. Да. Хорошо. Вы говорили, что есть еще один интересный раздел в сомнологии. Да, это, по сути, кто может и должен направлять пациентов к сомнологам. То есть смежные специализации. Да, смежные специализации. Просто, скажем так, и сомнологи тоже имеют некое подразделение. Да? Есть люди, которые больше занимаются патологией движения во сне, к примеру, у пациентов с болезнью Паркинсона, либо люди, которые занимаются электрофизиологией и эпилепсией. К примеру, я больше занимаюсь именно вентиляцией пациентов. И на самом деле тот объем пациентов, которым требуется поддержка, он огромный. К примеру, эндокринологические пациенты с ожирением, да, у них поголовно так называемый ночной гиповентиляционный синдром. Да, что это значит? Это то, что из-за большой массы грудной клетки у них легкие плохо двигаются и происходит недостаточный газообмен. Они могут не храпеть, но уровень кислорода крайне низкий. Из-за этого они не высыпаются, и у них, собственно говоря, все те же факторы риска, что и у больных с настоящим апноэ. Термин апноэ переводится как остановка дыхания, да? То есть отсутствие дыхания, которое проявляется у больных паузами в ночной период. Да? То есть больной храпит, потом раз, затих, и потом с новой силой так всхрапнул, как говорится. Вот это классический эпизод именно апноэ. И во время этого эпизода снижается кислород, повышается углекислый газ, пациент подбуживается. Именно из-за того, что пациент постоянно подбуживается, то если ему делать полноценное исследование с электроэнцефалограммой, мы видим, что у пациента очень выраженная недостаточность глубокого сна. А именно в глубоком сне у нас происходит восстановление энергетических ресурсов нервной системы. То есть в среднем глубокого сна должно быть 3 часа за ночь, а у этих пациентов минут 20-30. Именно поэтому у них появляется рефлекторная дневная сонливость, они пытаются доспать это на работе, за рулем. И это огромная социальная проблема, потому что дальнобойщик, заснувший за рулем, либо... Да кто угодно, заснувший за рулем, да, это большая проблема. Это да, именно поэтому, вот, к примеру, в
в Финляндии дальнобойщики и водители, так скажем, тяжелой техники, они каждый год проходят и ночное мониторирование дыхания, и так называемый тест дневной латенции сна, то есть проверяется их дневная сонливость. Знаете, у нас на сайт к нам пишут зрители, и вот задают вопрос, есть такое явление, называется синдром проклятия Ундины. Опасное генетическое заболевание. Действительно, это заболевание, это Название звучит да, богиня, да, угрожающе. древнегреческая богиня, похищающая дыхание в ночное. А на практике часто встречается вообще? Нет, на самом деле на практике это довольно редкое заболевание. Вот в нашей сети есть Финин Александр, тоже сомнолог из научного центра неврологии. Ну, собственно говоря, мы с ним коллеги по научному центру. И он ведет этих детишек маленьких. То есть это чисто Да. детское заболевание? Ну, проявляется зачастую, Чаще всего. да, чаще всего фиксируется у маленьких детей. И да, эти пациенты требуют обязательной ночной респираторной поддержки, потому что они действительно могут перестать дышать во сне со всеми вытекающими отсюда последствиями. То есть, взрослому человеку это не грозит? Если у него этого не было, да, Ну, в детстве, то это не грозит. Именно синдром Ундины. А это Потому что врожденное заболевание? То есть да, оно действительно это генетическое? генетическое, да, это генетически обусловленное заболевание, которое, собственно говоря, приводит к такой дыхательной А недостаточности. как родителям понять, что их ребенок находится в опасности, что у него... Зачастую это еще проявляется в роддоме. Это еще фиксируют врачи роддома, когда ребенок находится. Ну а если по тем или иным причинам этого не произошло, то есть чуть позже проявилось или допустим, поморгали? По сниженному темпу дыхания ночью у ребенка, да, по окраске кожных покровов он начинает синеть из-за недостаточности кислорода. Ну, в принципе, это очень редкая генетическая патология. Таких детишек в России наблюдается, ну, если я не ошибаюсь, меньше, чем 50 человек, по-моему. То есть на всю страну? Ну, это именно динамически наблюдается, да. А это вообще излечимое заболевание? Нет, это пациенты, требующие Постоянного контроля. Да, постоянного контроля. Понятно. А какие перспективы, так сказать, сомнологии? Что уже удалось, так сказать, я не знаю, победить из недугов, связанных со сном? И над чем сейчас ведется, вполне возможно, работа, и в ближайшее время какие-то новейшие разработки и так далее? Не знаю, что поможет улучшить качество жизни тех людей, которые страдают теми или иными заболеваниями, связанными со сном? Это отличный вопрос. То, что уже, по сути, удалось победить, это синдром обструктивного апноэ сна, то есть Остановки дыхания во сне. Да, остановки дыхания во сне. Если пациент вентилируется, то мы за него спокойны. То есть, собственно говоря, почему я выбрал именно это направление, потому что я могу быть спокоен за своих пациентов, и у которых уже перенесли инсульт, и у которых возникли остановки дыхания, тех, у кого еще инсульт не случился. Я могу сказать, что от остановок дыхания они инсульт не заработают и не погибнут. А то... Я извиняюсь, мы с вами, кстати, не закончили этот момент. То есть это пожизненное применение этого аппарата, использование точнее, или это все-таки, так сказать... Да, зачастую да. В среднем эта когорта уже более возрастная. Это пациенты за 60, но есть и более молодые. И поскольку основной фактор риска – это возраст, то с возрастом дыхательные расстройства не уменьшаются, а только нарастают. Поэтому да, зачастую это именно пожизненная вентиляция. Я понял. А тогда ваши рекомендации, то есть людям, которые страдают, кроме того, что надо прийти на консультацию к врачу, какие, так сказать, им действия надо предпринять относительно своего здоровья, чтобы так или иначе себя защитить от возможных негативных последствий? В первую очередь нужно чутко относиться к своему здоровью. Как говорили отцы-основатели сомнологии, сон при пробуждении, да, и пробуждение должны приносить человеку свежесть и немотивированную радость. И вот они начинали уже обследовать пациента, когда пациент просыпался не совсем довольный, да, даже без храпа там, и так далее. Ну, Тогда, я думаю, у нас большая часть страны должна попасть к вам на консультацию, потому что с утра здесь довольных, мне кажется, людей не очень много. Да. А так, да, это соблюдать здоровый образ жизни, это
снижать индекс массы тела. Для пациентов, у которых отмечается, скажем так, у молодых пациентов храп, да, попытаться соблюдать некий регламент физической активности за 40 минут до сна. То есть это физическая активность, эквивалентная ходьбе со скоростью 4 км в час в течение 40 минут за 40 минут до сна. То есть привести в тонус мышцы, в том числе мышцы глотки, чтобы они не Здесь, спадали. кстати, вопрос у меня. Не позднее, чем за 40 минут до сна или именно за 40 минут до сна? То есть, если человек там за 2 часа до сна прошел эти 4 километра. В чем смысл? Да? В том, чтобы мышцы были в тонусе. Да? И после вот физической такой активности они находятся в тонусе еще часа 3 или 4. Да? Соответственно, эти 3-4 часа пациент значительно уснуть. меньше храпит. Да, понятно. Спасибо за интересную беседу. Я думаю, что многие сейчас, кто смотрит нашу передачу, нашли у себя какие-то симптомы, как это обычно бывает. Дорогие друзья, напомню, в эфире была программа «Клиника семейная». Я ее ведущий Константин Симкин. И сегодня в гостях у нас был врач-сомнолог Глеб Михайлович Лутохин. Всего доброго, до новых встреч.